Два члена Конгресса США направили письмо, в котором призвали госсекретаря Энтони Блинкена запретить американским гражданам поездки в оккупированный Китаем Восточный Туркестан, чтобы не увековечивать зверские преступления Китая против уйгуров и других проживающих там тюркских меньшинств. Американские граждане и постоянные жители корпораций и другие организации должны быть предупреждены о риске поощрения зверских преступлений, если они занимаются туризмом в уйгурский автономный район, написали в письме представитель Крис Смит и сенатор Джефф Меркли, сопредседатели исполнительной комиссии Конгресса США по Китаю. Китаизация ислама была неизбежна, заявил чиновник коммунистической партии Ма Сингруй, один из главных виновников геноцида уйгуров. Высказывания Ма Сингруя прозвучали спустя полгода после того, как Си Цзиньпин во время своего визита в оккупированный Восточный Туркестан попросил чиновников содействовать китаизации ислама. Чиновник коммунистической партии, один из виновников геноцида уйгуров, заявил в четверг, китаизация ислама в регионе с преобладанием мусульманского населения была неизбежной. Китай подвергается серьезной международной критике в связи с преследованием мусульман-уйгуров в оккупированном Восточном Туркестане. Сегодня, по случаю Международного женского дня 8 марта, уйгурская правозащитная группа «Уйгурское движение» выпустила пресс-релиз, в котором призвала все женские правозащитные группы принять меры в защиту уйгурских женщин, подвергающихся пыткам, изнасилованиям и угнетению в концентрационных лагерях и тюрьмах оккупационного Китая. Уйгурское движение призвало женские правозащитные движения и институты предпринять сегодня действия в защиту достоинства и свободы уйгурских женщин, которые подвергаются угнетению из-за своей идентичности, убеждений и пола. В США Динг Лин Ви, бывший инженер-программист Google, который тайно сотрудничал с китайскими компаниями, был обвинен в краже коммерческих секретов, связанных с искусственным интеллектом Google. В заявлении Министерства юстиции США Динг Лин Ви, также известный как Леон Динг, инженер-программист компании Google, был обвинен по 4 отдельным пунктам в краже коммерческих секретов, связанных с технологией искусственного интеллекта Google. Министр иностранных дел Китая Ван И заявил, что у США по-прежнему неверное представление о Китае и что США пока не выполнили свои обещания, хотя после встречи президентов Джо Байдена и Си Цзиньпина в ноябре прошлого года был достигнут определенный прогресс. Выступая на пресс-конференции в кулуарах ежегодного Всекитайского собрания народных представителей, Ван И отметил, что обмены между двумя странами могут продолжаться только в том случае, если обе стороны будут уважать и признавать свои различия, сообщает Forex. После почти 2 лет ожидания Швеция официально вступила в НАТО на церемонии в Вашингтоне. «Наш альянс НАТО теперь сильнее, больше, чем когда-либо», заявил госсекретарь США Блинкен. Швеция официально стала 32-м членом НАТО, сделав знаковый шаг в своей внешней политике. Премьер-министр Швеции Ульф Кристерсон передал документ о присоединении Стокгольма к альянсу госсекретарю США Энтони Блинкену на церемонии в Вашингтоне.